Ну что, вот я и пришел к своей машине в который раз. Перед, в принципе, практически так же осталось все. Ну, уже подсобрали. Трещотки поменяли, 2 штуки. Тормозные камеры, потому что тоже износ был. Ступицу одну уже собрали. Мелочевка осталась. Колодки мои, кстати, вон они. Износ у них был, получается, у железяк некоторый износ был. И решили поменять полностью в сборе. Заднюю ось уже собрали. Полностью почти. Ну, по крайней мере, тут осталось уже немного. А вот со средней осью проблемы. Вот такие вот опорные железяки у меня меняли. И они оказались разные. То есть 2 железяки одни, 2 железяки другие. По отверстиям они не совпадают. И то, что на разборке вчера взяли опорники эти, они не подходят. На одну ось, получается, поставили, а на вторую ось они не встали, потому что они по дыркам не совпадают. Сейчас вот узнаем в другом месте. И если не будет здесь, то придется ехать за 100 километров на разборку. Покупать в другом месте, не дома, к сожалению. А так дома в Белгороде съездил бы и купил бы сразу, но, к сожалению, нету. Вот такая вот петрушка бывает. Машины тут разные стоят. Я вам уже, наверное, говорил, что сервис достаточно крупный. Это в Белгороде. На Зеленой Поляне 2. Машин стоит море. Часть еще повыгоняли, которые стоят на улице, ждут своих запчастей. От них вон некоторые запчасти здесь лежат. Некоторые запчасти в других местах. Там вон вообще палет лежит вдали. Кому-то запчасти пришли. Ну и вот бушки тоже море. Кому надо, приезжайте, за бутылку водки вас ребята пустят поковыряться в этом ящике. Честно говоря, это чермет. Ну и на улице машин много. Все стоят, ждут ремонта своего. Едешь вот так вот в Воронеж. Вместо того, чтобы поставить знаки, не надо, вот так вот начинает моргать дорога. Какого хера, ребята, блин? Безопаснее от этого нифига не становится. Лучше бы разметку, блин, нанесли и помыли бы дороги от грязи, которую вынесли с дороги. Вынесли с полей грязь на дорогу, от которой реально скользко, реально опасно, блин. Не, лампочек понавтыкали в дорогу, как будто от этого безопаснее. Ужас. Вот мы и в Воронеже. Спонсор данной поездки — телеканал РЕН-ТВ. Приехали мы сюда специально для того, чтобы выяснить, кем был основан город Воронеж. Есть мнение, что город был основан вороном и ежом. Именно для этого мы сюда и приехали, выяснить это. Сейчас мы находимся в лесу. О, вот он как раз. Ворон. Осталось найти ежа. Все, пойду узнавать. Ну что, вот я и на разборке. Мне нужны вот такие вот железяки, потому что они у меня кончились мои. Ну еще так по мелочи. Для друзей беру. Крылья с кронштейнами. Купила себе опорники наконец-то. На разборке вот сейчас техники тут хоть жопой ешь. Нашел я то, что себе нужно, и то, что еще друзьям нужно. Сейчас мне собирают оставшиеся части и выезжаю домой. Едем назад. Набрали железяки себе и друзьям, и еще посылку взяли в Белгород с Воронежа. Ворона-то я нашел, а вот ежика я таки не нашел, поэтому тайна таки осталась не раскрытая, ребята. Заднее левое колесо, обратите внимание. Вот непонятно, или диск гнутый.
Или открученное колесо. В любом случае, сейчас, если буду обгонять, надо будет повнимательнее с этой машиной впереди. Вот и добрался до своей машины. Пока я там катался, мне уже собрали передние колеса, передние тормоза. Заднюю ось собрали полностью. Перед сейчас вот примерили железяку, как она встает. Опорное место под колодки. Ну и естественно, как задняя ось, что там уже полностью собрано. Да, я уверен, что найдутся те, кто скажет: блин, да можно же все это самому сделать. Можно, но это будет дольше по времени, и смысла мне, лишнего смысла стоять нету. Мне выгоднее быстрее в рейс выехать, и я больше денег заработаю, меньше потеряю, чем этими простоями. Мне выгоднее не пропускать свои рейсы, не пропускать свою работу. Я так больше зарабатываю, чем этими простоями, когда я сам делаю. Так что сделать-то самому, конечно, можно, только дешевле это не получается в итоге. Надо считать свое время, надо считать свою работу, чтобы действительно думать, а не так, то, что ты, как бы, да, ты сэкономил на этом ремонте, но в итоге ты простоял там весь месяц или 2 недели, у кого сколько уйдет времени, неизвестно. И потом в итоге ты вместо того, чтобы заработать, за месяц ничего, только вот потратил. А так 2 рейса успел бы вмочить куда-нибудь еще. Так что вот так вот. Пока все собирают, примеряют. Идет процесс сборки. Единственное, пока левую сторону спереди не собрали еще. Она вот так вот выглядит. Вот так выглядит моя левая сторона. Да, кстати, очень важный момент, то что мне в прошлый раз, когда здесь колодки перебрали, я вспоминал, я так даже и не вспомнил, когда это было в прошлый раз, потому что это было больше 4 лет назад, то есть 4 года я на комплекте колодок ездил тягачом. Я года 3 как минимум до аварии, получается, еще и после аварии больше года, 1,5 года почти отъездил. Ну блин, больше 4 лет, не знаю сколько даже, очень много отъездил, потому что уже не сбился-то со счету. Так что очень важно, кто собирает тормоза, либо сам должен понимать тогда, да, отдавать отчет всему и четко все промерять, чтобы все было идеально. Либо делать это в сервисе, как я, чтобы грамотные люди все это перебирали, все, что находили, исправляли тут же. И потом можно смело ездить очень долго. Но это правило работает только в случае, если за рулем водитель, а не издюк. Тогда хоть золотом покрой, ничего не поможет. Все хватило, да? Мой новый старый ГУР. Выработки вообще нету. И новый ремкомплект. Так а что мы сегодня делаем? Будет как писечка. Покрасить только надо. И будет круто. Мои ступицы. Железяки тоже мои. Видно, не хернялось. Ох, стоят. Кстати, кто не видел, вот это синхрон. Кто ни разу не видел синхрон, так вот он выглядит с вилкой. Это делитель. Вот американская коробка, и там в фуллере сверху тот самый робот. Ну что, сегодня я съездил в Воронеж, привез опорные места под колодки, потому что в моем городе не было нужного количества, точнее были, но не те. Два опорника было, 2 не было. Поэтому я сегодня ездил в Воронеж, Subaru молодец, не подвела. Че люди говорят, что она ненадежная, блин. Хоть в Нижний Новгород сел да поехал. Хоть здесь по месту, блин, в тот же Воронеж сел, да без проблем, блин. Следить надо за техникой, и все будет работать. Хоть BMW, хоть Audi, хоть Шкода, хоть Subaru.
Кстати, очень понравилось, классно, удобно. Машина очень удобная, правда. Особенно вот то, что универсал очень сильно выручает. По машине у меня полностью теперь новые тормоза мне почти собрали до конца за неделю. Перед, зад, перебрали гидроутилитель руля. С гидроутилителем руля отдельная история, потому что мы сначала думали, как лучше поступить. Но вопрос в том, что у нас еще один гидроусилитель есть у меня. Я на своей машине менял как-то. Менял почему? Потому что у меня были подозрения, что мой гидроусилитель руля неисправен. Оказалось, что там в другом проблема была. Так что у меня два гидроусилителя, но мы решили тот не ставить, а разобрать этот и посмотреть, какая у него выработка есть, нету. Оказалось, что выработки нету. Ремкомплект заказали, ремкомплект пришел, и у меня будет, получается, как и раньше, один в запасе и один у меня рабочий, тот, который у меня сейчас будет новый, состояние нового. Почему тот решили не ставить? Потому что он все равно как бы ушный получается, и сколько он прослужит, год, 2 или 10, неизвестно. А тут уже гарантия есть, какая-никакая гарантия того, что он прослужит однозначно дольше, чем то, что у меня лежит в гараже. Так что вот так вот. Неделя прошла, и неделя прошла не зря. Очень много было сделано. Как бы да, в итоге сейчас все соберут, не будет этого видно, но результат вот он налицо. Я больше 4 лет отъездил, и у меня колодки вот сейчас вот только закончились. Потому что я вспоминал, когда я их переклепывал, я даже так и не смог вспомнить. Я помню, что до аварии я еще как минимум 3 года ездил, и после аварии еще 1,5 года. То есть около 4-4,5 лет как минимум я вот отъездил. Так что вот так вот. Ребят, я читаю ваши комментарии, мне интересны ваши мысли, советы, все читаю. Кстати, спасибо за советы, они мне уже пригодились. Если есть какие-то вопросы, задавайте, постараюсь ответить по мере знаний и возможностей. На все ваши вопросы постараюсь ответить. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока. Ждите, кстати, новых видео. На следующей неделе мы постараемся выпустить 2 видео. Одно завершающее про мой ремонт и еще одно видео про выставку Тракфест, что прошла в Москве. Там у нас видео само есть, а вот звука нету. Со звуком беда. Поэтому, к сожалению, вот оно так долго у нас висит пока что, нифига оно не сделано. Так что на следующей неделе надеюсь, что получится нам 2 видео сделать. Ждите новых видео. Всем пока.